Будет первое знакомство с нашей селкой. А чтобы вам было еще интереснее смотреть, забегая наперед, я вам скажу, какой будет следующий розыгрыш. Дорогие аграрии, добрый день. В этом видео у нас будет первое знакомство с нашей селкой. Мы ее немного покажем, вам немного расскажем. А чтобы вам было еще интереснее смотреть, забегая наперед, я вам скажу... Какой будет следующий розыгрыш? Э, чем порадует вас наша команда компания Аверсагра? Давайте уже побыстрее набьем нам на канал 7000 подписчиков, чтобы провести розыгрыш рубящего катка, потому что сезон уже вот-вот на подходе. Мы максимально стараемся как бы, сделать так, чтобы люди как можно больше узнали про то, что мы проводим розыгрыш. Но если кто-то из вас нам еще и поможет каким-то репостом этого видео, этого видео по розыгрышу рубящего катка у себя на Facebook страничку, мы быстрее нагоним подписчиков, быстрее при... разыграем каток, кому-то его подарим. А следующий розыгрыш э, будет... Это... Давайте так. А следующий розыгрыш мы проведем сразу после рубящего катка. Он стартанет. И разыграем, подарим э, No-Till сеялку. Да, это будет селка. Я знаю, что много кто просил культиватор, ротационная барана. Мы решили порадовать вас по максимуму селкой. Но что это будет за селка, вы узнаете дальше. Следите за нами. Я пока говорить об этом не буду. Сейчас у нас будет Знакомство с дисковой селкой, следующая дисково-анкерная селка. Возможно, это, возможно, та. Ну, не знаю, не знаю, может, еще какие-то интересные варианты. Итак, наконец-то э, мы выпустим это видео для вас. Э, я постараюсь дать вам какую-то интересную информацию по нашей селке. Поехали. Мы, как всегда, внесли какие-то свои инновации, что-то вот сделали свое, додумали. Начнем, пожалуй, с того, что сеялка 4,2 метра, ее ширина рабочая. Здесь 22 сошника, междурядка 19 Разгортачи будут стоять через один. Забегая наперед, скажу, что здесь будут еще стоять очистители ряда, которые мы на нее делаем. Они сейчас красятся. Их вы увидите уже в поле. И бардачок. Обязательно прикрепим на прицепной сюда бардачок. На всякий случай для удобства. Но он тоже у нас сейчас на покраске. Здесь 4 бака стоит, 2 под зерно, 2 под, зерно, 2 под удобрение. Вместительность бака под э, удобрение 250 тонн под зерно. Бака 4. Почему? Чтобы в случае необходимости увеличить бак либо еще что-то заменить, это было легко, не нужно покупать весь бак, а только там два или один. Ну и чтобы, я думаю, с конструкторской точки зрения распределить как-то равномерно нагрузку, чтобы все работало гораздо дольше. Ну, по наверное, самый интересный вопрос, который вы зададите по баку, почему здесь на два бака одна крышка. Э скажу просто, можем сделать. По одной крышке можем сделать одну цельную. Вот вам немного баки внутри, удобрения, зерно. Поставили э -э, амортизаторы на крышке для удобства работы. Пишите, Пишите обязательно, обязательно комментарии под этим видео. По поводу э, всех интересующихся интересующих вас вопросов. А когда мы ее поедем тягать в поле, мы постараемся э, в видео показать и ответить на все ваши вопросы. Дисковый сошник. Здесь диски э, стоят grid planes. Покупали их вместе со ступицами и подшипниками, э, тут сильно не мудрили, э, сеет эта селка. От 10 до 80 миллиметров. Вносит удобрения точно так же. Регулировка, регулировка прикатки силы прижатия прикатки осуществляется рычагом. Немножко поднимаем вверх и регулируем как удобно. Сделали поворотную прикатку. Зачем мы это сделали? Для того, чтобы где-то на неровностях он колесо четко шло и четко прикатывало колею за сошником, за сошником, за дисками. Здесь поставили вариатор, вариатор Эльворти. Для поклонников коробки можно в принципе поставить и коробку, но тогда же, кстати, будет дешевле. Здесь два привода, один под высев удобрений. второй у нас по под высев зерна шланги кстати мы слышали о такой головной боли для вас что обрывает провода мы от этого ушли сделали патрубок вот этот длинней и поставили шланги которые в принципе будут тянуться и тянутся они довольно таки нормально качество резины очень хорошее с годами там пересыхать лопаться трескаться не будет под семена в принципе все стандартно велосипед не изобретали также для постоянных наших зрителей забегая наперед рационал любит нам писать, показывайте ваши агрегаты, когда они работают в поле. Мы обязательно покажем, как сеет эта селка. Разные, ну, максимально подробно для вас ее отснимем. Просто вот дайте нам немного времени, чтобы пришло время сеяться, снять видео, смонтировать и выложить на канал. Это будет обязательно, но немножко позже. Мы сделали к основной раме. Несколько точек крепления, к которым крепится э, дополнительная рама, на которой мы разместим, э, разместили култера. И будут еще э, разгортачи. Как это работает. Кстати, по поводу култеров. Зацените просто э, вот эту систему. По поводу култеров. Култора это регулируемая стойка с пружиной на растяжение, для того чтобы полностью копировала рельеф почвы. Стойка с култером является поворотной. Она имеет э, свойство немного гулять. Поставили э, разрезные култера, поставили grid planes. Турбоножи поставили в паре с в паре с поворотной стойкой и пружиной. Мы получаем, ну мне это напоминает какой-то, знаете, вертитил. В этом что-то есть, да? Мне кажется, вот поворотная стойка, пружина на растяжение, а, пружина довольно-таки мощная. Ее можно регулировать. Переставляем здесь три положения сделали. Мне кажется, эффект от этих культуров вы увидите, вы оцените. Я уверен в этом, что вы оцените эффект. Плюс разгортачи по серне, по остаткам кукурузы, подсолнуха, ей будет сеять не проблема. Ну и также на вот эту часть рамы сделали э, точки крепления э, для прицепного. По желанию убрать эту раму. Можно переставить и работать без кутеров. Что по высевающему, долго тянуть не буду. Высевающие брали с СЗшки. Металлический корпус, металлокерамика, катушка. Можно высевать как мелко так и зерно. Везде есть, стоит недорого. Где-то, если вдруг что со временем поменять в любом месте, поехали, купили. Вы здесь не привязаны к конкретному производителю. То есть ремонтопригодность, обслуживания этой селки мы постарались сделать максимально э, простым и удобным для вас. Площадку сделали довольно-таки по ширине, старались сделать так, чтобы было вам удобно по ней ходить. Никто не вываливался, не падал. Сеялку мы разрабатывали под трактор в районе 105 сил. Для того, чтобы эта сеялка была более доступна, мы транспортные колеса не делали. Но по вашему желанию, мы в принципе можем легко поставить сюда транспортные колеса, сделать прицепное с торца и для удобного перемещения в точку А, в точку Б. Просто не, ну, как показывает практика, не всем это нужно. Это лишние переплаты, поэтому мы сделали вот вариацию так, можем сделать так. Пожалуйста, как вам нужно, сделаем. Не вопрос. И зачем платить вам больше за то, что вам не нужно, правильно? Итак, я думаю, что первое знакомство с нашей сейлкой Green, Green, green Place уже подходит к концу. Поэтому, еще раз напоминаю, пишите комментарии. Мы в следующем видео все на, на все ваши вопросы постараемся отснять ответы. Вот, вот так вот. Спасибо большое, что вы нам доверяете, что вы нас выбираете. Мы вас будем еще радовать. Следующая селка у нас дисково-анкерная. Не скажу, с каким сошником, потому что у нас пока только два дискованкерных сошника. Обязательно увидите. И напоминаю, что давайте уже как-то добьем, помогите нам, пожалуйста, добить 7 тысяч подписчиков. Мы проведем розыгрыш рубящего катка и начнем розыгрыш сейлки. Всем пока-пока!